Улицы опустели, и вот я иду один, куда ноги поведут. Я слышу свой внутренний голос. Я слышу, как он ругает меня, и из-за этого у меня краснеют щеки. Я чувствую, как человек, запертый внутри меня, метается из стороны в сторону, расшатывая сердце, заставляя биться его сильнее. Туда, сюда, мать твою. Приступами, которые заставляют прижимать руку к левой части груди и корчиться. Внутреннему голосу не противоборствует голова, она лишь вторит ему, посылая мне сигналы. Хватит себя обманывать. Ты больше не можешь быть человеком образа, который себя сделал так давно и привык быть им. Тебе будет тяжело, если ты продолжишь. Отпусти и изменись. Не то тебя разорвет изнутри к чертовой матери. Да, может быть, человек в груди и моя собственная голова правы. Уж слишком много я потрудился, чтобы остановиться прямо сейчас. Сомнение и стеснение. Одно мое качество не позволяет показать мне, кем я хочу быть. Другое ему помогает, вопрошая. Что если нет? А вдруг не получится? Ты слишком слаб, чтобы это сделать. Ты боишься сделать что-то и будешь потом думать об этом, а затем жалеть. Заткнись, просто заткнись. Ты даже не существуешь. Ты просто сидишь в моем теле и съедаешь мою душу. Зачем? Надо же, ругаю сам себя. Со всеми этими мыслями я обнаружил, что пришел домой. Наконец я очнулся. На вид входная комната ничем не отличалась от той, какая обычно встречала меня после долгого дня, который приходилось проводить вне дома. Отражения луны застилали коридор тонкой полосой. Одна из двух дверей оставалась приоткрытой, и из щели пробивался мертвый свет. Отчасти он падал на зеркало гардероба, где находил свое конечное приближение на ламинате. Даже практически в полной темноте видно, как дверь слегка покачивается от сквозняка, входящего в открытое окно смежной комнаты. Как черно-белое кино, смутно откликнулось в моей голове. Я попытался вообразить себе кадр из какого-нибудь зарубежного фильма ужасов 30-х годов. В голове возникла лишь постановка с дешевыми декорациями и актерами, плохо отыгрывающими свои роли. От такого представления нетрудно было скривить лицо в презрении. Внезапно что-то пролетело в моей голове, и я мгновенно схватил мысль. Пришел к выводу, что я не один в квартире. Поначалу было сложно мириться с таким утверждением. Да, депрессия штука, с которой не шутят, но я не параноик. Так с чего бы мне так думать? И все же... Постепенно внутреннее спокойствие подавлялось сомнением, приправленным смятением и подаваемым соусом страха. Вот до чего доводит одиночество. Пытаюсь зачем-то навязать себе несуществующую страшилку, сказал я самому себе, и тотчас же произошло то, от чего я застыл в ужасе и еще долго не мог сдвинуться с места. Что-то постепенно выходило из-за угла. Нет, это перемещение трудно назвать хождением. Существо скорее вытягивалось, и вытягивалось оно вечно, практически не имея своей формы. Однако перед этим самым приближением я отчетливо услышал, как нечто из-за угла произнесло пару слов. Вот до чего доводит одиночество, не так ли? В нечеловеческом голосе явно различалась усмешка. Я не мог придумать себе объяснение того, как существо вообще смогло прочитать мои мысли. Факт того, что это существует, что все происходит взаправду, сбил меня с толку. У меня подкосились ноги, и я едва не упал. Нечто медленно вытягивалось в мою сторону, обходя полосу лунного света поверху дверей. Чем ближе оно приближалось, тем яснее становилось, что у существа есть черты, но вживую его все же было трудно различить. Оно напоминало глубокую тень большого щупальца, отбрасываемую ночью при яркой луне. На расстоянии метра от меня я попытался различить форму начала. Оно раскрылось,
будто бутон дьявольского цвета, и затем приобрел достаточно узнаваемые черты. Это была человеческая ладонь, в середине которой была дыра? Да, точно. Это была черная дыра, диаметром с 5-рублевую монету. Поначалу было трудно понять, что дыра существует. Однако меня постигло ощущение, что есть в мире цвет чернее черного. Такой иллюзорной она казалась посреди ладони. Лишенный дара речи, я вгляделся в нее, прямо вглубь, не касаясь руки. И сразу стало как-то не по себе. Дыра не кровоточила, но по краям черная структура рвалась и будто бы затягивала внутрь. Я стоял как вкопанный, завороженный, наблюдая, что произойдет дальше. Ты хочешь измениться, отбросить все свои сомнения разом, освободиться от собственного угнетения. Ты хотел бы заткнуть свой внутренний голос и опрокинуть его в бездну. Мурашки пробежали по спине еще раз. Да, я так устал, но стоит мне доверять черному существу, с которым ты знаком не больше часа больше, чем себе? Ох, как же сильно я желал избавиться от головной боли, мучившей меня уже какой год. Мигрень можно легко вылечить, депрессию нет. Я же знаю, что ты хочешь. Даже не спрашивай, откуда я знаю про тебя все. Но ты слишком много говоришь, даже чересчур. Даже если ты думаешь, что тебя никто не слышит. Тебе слышно отовсюду, приятель. Протягивался голос из дыры. Да, он точно шел оттуда. Я был в этом уверен. Не стесняйся. Давай, прикоснись ко мне. Я могу дать тебе ту свободу, которую ты жаждешь уже так долго. Прикоснись ко мне. Фраза, звучавшая 100-кратно. Здесь, в маленьком коридорчике, она будто бы произносилась тысячами голосов, если не одним. Надо же, всего-то надо прикоснуться. Я медленно поднял свою правую руку, вытянул ладонь, сложив к ней безымянный мизинец. Сердце начало биться сильнее. Ком к горлу подступил, дышать стало труднее. В воздухе висел запах напряжения, а на языке ощущался металлический привкус. Оказалось, во время необычного знакомства я прикусил язык, а когда разжал челюсти, кровь маленькими порциями выступала на языке. Я глубоко вздохнул и поднес указательные и средние пальцы к черной метке. Ожидал, что сейчас в этой маленькой дыре появятся шестеренки, зубы, черт побери, да что угодно, и 2 пальца сразу пропадут в этой безумной черной магии. Попробовал себя убедить в том, что, возможно, это не так больно, как кажется. Не получилось. По руке нарастала дрожь. Смелее, не бойся, будет не больно, я обещаю. Как только пальцы начали заходить вглубь ладони черной руки, я вижу, я не вижу. Так медленно возвращается картинка в сознание. Я будто бы смотрю не своими глазами. Я знаю, я не знаю. Что я знаю? Что с самого начала это была плохая идея? Голоса ушли. Это радует.
Человек внутри затих. Это радует. Голова не болит. Это радует. Я это знаю, и это для меня радость. Я умер? Я умер. Я не умер. Мне повезло, что я все же поборол желание прикоснуться сильнее. Да, я покормил эту тварь, но я выжег шрам на ее ладони лунным светом. Я помню? Я помню. Ох, нет, я все забыл. Что было вчера? Как меня зовут? Я у себя дома? Интуитивно я как-то смог сохранить базис своей речи, но я смог произносить только буквы. Я могу думать, благо хотя бы какая-то часть моих знаний осталась в памяти. Но пока не говорить, нет. Не в силах более думать. Я потерял сознание, так и оставшись лежать на полу. Был ли это сон? Видение? Яркая вспышка света озаряет все вокруг. Я прикрываю глаза, но не полностью, потому как знаю, такой свет мне не навредит. Я слышал голос, в отличие от того, манящего, подкупающего, темного. Этот светлый, осуждающий, громовой, но дающий надежду, шанс на искупление, женский голос, мягкий, лоснящийся, переливающийся тысячами бубенцов. Я хочу слушать его. Пожалуйста, пусть это продлится вечность. Да, я слаб, но прошу тебя, я стану сильнее. Всего один шанс. Я хочу вернуть то, что потерял. Память. Я слышу, что он говорит, и я согласен с этим. Я знаю, что это правда. Он говорит: не прикасайтесь ко тьме, никогда в жизни. Правда, воистину, во все времена. А если тебе нравятся истории, что я нахожу либо мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Но в случае, если хочешь смотреть новое видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.